премия Тукая в памяти Камиля Ахметовича Алиева. Всего 100 лет назад у нашего любознательного и невежественного, трудолюбивого и ленивого, доброжелательного и завистливого народа еще был Тукай, всеми признанный кумир, учитель и защитник. Учиться. Эту жизненную цель наши затравленные родители кожей и внутренностями впитали сначала не от Ленина, а от своего великого единокровного соплеменника. Учиться. Обязательно учиться. В каждом нищем крестьянском доме дешевые копеечные книжки Тукая взывали к детям: учитесь. Великие ученые-татары все послушные воспитанники Тукая. Гыйлем йозагының ашкычы сез, тараккый күкләренең баскычы сез, мәгариф бакчасында очып йөр, ашау эчү өчен күңелең борчылмасын. У вас ключ к знаниям, закрытым на запор. Вы лестница в сияющий простор. Вас ожидают просвещение сады, а пропитание не тревожься ты. Себя беднее богатеев не считай, бегом на их балиш не прибегай. Не унижайся ради сытости, не льсти, с хозяевами вам не по пути. Не сочетаются ученый и балиш, ненасытимого не просветишь. Шакирт или одна встреча, 1905 год. Эш. Тынма, эшлә и сабый, бел тәңредән эшләргә көн, эштән аргачтын бирелгәндер тыныч йокларга төн. Иртән торгач та язарга, дәрсен укырга тотын. Тынма, эшлә, торма тик, тынсаң, тынарсың җомга көн. Син күр, ничек эшли кояш, иртә тора, тан аттыра, көнөзен күктә йөзә һәм көн буенча яктыра. Соңра арган төсле ул ирнеп кенә тауга бата, йоклый рәхәт, ял итә һәм җир йөзендә йоклата. Син кояштан үрнәк алсаң, иҗтиһад итсәң һаман, күп арасында кояш күк ялтырарсың бер заман. Работа. О, дитя, трудись, работай, знай, тебе назначил Бог день прожить в работе, чтобы ночью спать спокойно мог. Не сиди без дела, утром начинай писать, читать, будешь в пятницу от дела и уроков отдыхать. Посмотри на солнце, будет зорю ясную с утра, целый день по небу ходит, а когда придет пора, опускается устало и идет за окоем. Отдыхает там спокойно и земле дарует сон. Если ты стараться будешь в жизни солнца брать пример, то однажды засверкаешь солнцем, многим не в пример. Детская душа – любимые темы Тукая. Чәчмәгән җир күк, күңелнең һәр гүзәлгә бушлыгы, тик кояшны һәм табигатьне сөюдән хушлыгы. Бар күңел хәтсез, хисапсыз мәрхәмәт, шәфкать тулы, санки күңелең җиргә күктән иңгүче рәхмәт юлы. Как незасеянное поле, душа свободна для любви. От солнца и любви к природе все мысли чистые твои. Неисчислимым состраданием, любви и нежности волна, душа твоя как путь на небо, как спуск для ангелов она. Незабываемое время, 1912 год.
Такую горячую, всемирную отзывчивость, которая свойственна нам только в детстве, Тукай называл сокровищем души. Көңілді ятқышы изгі хазина. Була қойшақ бүтін ойдан көңіл буш, туза ойлар мисалы ғиғыны мәнфуш. Көңілді ятқышы изгі хазина вақытлыша кита мәі хазина. Без дум и чувств порой душа как есть, и мысли как растрепанная шерсть. Опустошенный отдыхает дух, скользят, не проникая взгляд и слух. Сокровища души лежат на дне, до времени неведомое мне. Тогда и попрекнут, скорее всего: ты почему не пишешь ничего? Я им в ответ: все как-то недосуг, пописывать нет времени, мой друг. Так скажешь нищему иной раз: пусть, и знаешь точно, что карман твой пуст. Нет мелочи, и щупаешь бока. Мол, не пишу, нет времени пока. Тукай далеко не всех пускает в свою душу. Это объясняет, почему часто люди глухи к поэзии. Но тех, кто проникает туда, ждут сокровища. Это и есть премия Тукая. Какую вам еще премию?